имя Отца и Сына Святого Духа. Аминь. Дорогие братья и сестры, Святое Воскресное Евангельское повествование дает нам еще один урок в том, чтобы мы могли понимать, что не все земное есть спасением для души человеческой. Слышали мы евангельское чтение про Захея, сборщика податей, то даже не сборщика, а начальника над сборщиками податей, который вел свою земную жизнь в греховном виде. Многих обижал, оскорблял, унижал, притеснял, и люди презирали его. И когда он услышал об Сыне Божьем, то есть, что будет Проходить Иисус Христос недалеко от Него, Он пошел на ту встречу с Господом. Хотел встретиться с Христом, но как Он был возрастом мал, Он побежал наперед, вылез на смоковницу и сверху наблюдал, когда проходил Иисус Христос, остановился возле смоковницы и сказал, Захеи, сегодня мне подобает побывать в твоем доме. Когда Иисус Христос пришел в дом Захея, он заплакал и сказал, Господи, пол имени отдам нищим, и кого чем обидел, четверо верну. То есть человек, который вылез на гору, из высоты он увидел спасение своей души. Он увидел Спасителя, который дает ему награду, дает спасение ему, его дому и всем проживающим в доме всем. Человек падает на колени и просит прощения, открывается, идет очищение, своих прегрешений, которых он допускал, потому что не думал он об спасении души, он заботился больше о земном. Но земное все равно не могло перекрыть то дыхание человека, которого он, его желала душа, то есть спасение от Господа Бога. Также мы, дорогие братья и сестры, праздновали вчера праздник святой блаженной Ксении Петербургской, которая проживала в городе Петербурге. Мужем ее был Андрей Федорович. Уранги полковника. Жили они вдвоем. Не было у них детей, и не помирает муж Ксении. Тогда она понимает, что ушел муж любимый из жизни. Все остальное земное, что есть, не даст спасения ей души. 26-летняя Ксения начала раздавать все свое имение нищим, после чего она остается без ничего, потому что и отдает дом свой близкой знакомой, одевает костюм своего мужа, берет палку и идет странствовать. Знакомые, родные, Родственники ее видят это, они сразу обращаются к начальству, где служил Андрей Федорович, говорят, что Ксения с ума сошла, что неправильно она делает, все раздают, с чем она останется. И когда начальство призвало Ксению к себе, Петербургскую, пообщавшись, они увидели, что она вполне здоровая женщина. Но Ксения Петербургская говорит, ⁇ Все земное это меня не устраивает, потому что оно больше будет заводить меня в заблуждение. Я буду как дальше отходить от того, чтобы познать истинного Бога. Схитавшись дорогами, улицами, Петербурга, Ксения Блаженная иногда заходила к своим родственникам, знакомым, они давали ей покушать, она рассказывала, общалась с ними. Она на ночь она уходила в поле, где вставала на колено преклоненные молитвы до самого схода солнца. Также она Проповеди молитв она еще делала земные поклоны. Когда на кладбище в Смоленском строился, строилась часовенька, строители в нем строили и уходили, чтобы какую-то помощь принести этому храму, строительству его. Ксения Петербургская брала кирпичи, и носила наверх настроившуюся часовню. Приходили строители и смотрели, кто это может быть, кто такую делает помощь для часовни каменной. Но Ксения Петербургская уходила ночью носила и потом в нем уходила. Я однажды, работник один, который уставший но скрылся недалеко и хотел посмотреть, кто же это. Но это была Ксения Петербургская. Она приходила к знакомым, она предвидела, что с человеком может быть вперед, и она предсказывала, и все это сбывалось. Именно, дорогие братья и сестры, когда давали пожертвования Ксении Петербургской, она не от всех людей брала, но иногда, когда брала, это самопожертвование, которое ей давали, она отдавала другим нищим людям. Себя она не забирала. Она начала, как строилась эта часовня на кладбище, так и начала строиться в душе Ксении Петербургской. Вера на Господа Бога, что действительно Господь не оставит ее трудную минуту. Господь всегда даст ей терпение пройти этот земной трудный путь, для того, чтобы она могла наследовать Царство Небесное. И мы сегодня, дорогие братья и сестры, почитаем память блаженной Ксении Петербургской которая неустанно всегда приносит до Господа Бога наши молитвы, доносит наши молитвы нас, кающихся православных христиан, тоже мы будем благодарны и будем всегда с любовью почитать память Святой Ксении Петербургской. Ксения Петербургская, моли Бога о нас грешных. Аминь.